Здравствуйте, я профессор Шнайдер. Я руковожу детской клиникой в Дортмунде. Здесь мы обсуждаем различные вопросы, связанные со здоровьем детей. Сегодня мы поговорим о кашле. Почему у моего ребенка кашель? Кашель – это важная защитная реакция. Если я, например, что-нибудь вдохну, если я чем-нибудь подавлюсь, кашель поможет вывести это наружу. Точно так же он помогает, если дыхательные пути наполнены слизью при простуде. Организм избавляется от слизи посредством кашля. Кашель – это как бы удаление мусора из бронхов и легких. Как я могу помочь своему ребенку, если у него кашель? Первое и самое важное, чтобы рядом с ним никто не курил. Это всегда плохо, так как табачный дым повреждает бронхи. Во-вторых, дети должны много пить. Это всегда очень важно, так как благодаря этому слизь разжижается. Лекарства нужны лишь в некоторых случаях. Микстуры от кашля, которые часто можно найти в продаже, помогают не так хорошо, как стакан теплого чая. Итак, поэтому очень важно много пить. Также помогает свежий воздух. Следите за тем, чтобы к ребенку поступал действительно свежий воздух. А если у ребенка высокая температура, ему можно что-нибудь дать, чтобы снизить ее, так как при этом ребенок также будет лучше получать воздух. Когда ребенку, у которого кашель, нужно к врачу? Не всегда нужно обращаться к врачу, если у ребенка кашель. В любом случае посетите врача, если у ребенка не только кашель, но и очень высокая температура, выше 39 градусов или около 40 градусов. Также к врачу нужно обратиться, если ребенок плохо получает воздух. Если создается впечатление, что ребенок дышит очень-очень быстро. Если он издает свистящий шум при вдохе или выдохе, либо странный шум при дыхании. К врачу нужно в любом случае, если имеется подозрение, что ребенок мог что-то проглотить. Часто это, например, арахис. Арахиса не должно быть там, где бегают маленькие дети. Итак, при этом нужно тоже к врачу. И кроме того, необходимо посетить доктора, если создается впечатление, что ребенок очень вялый, очень сонный и больше не может хорошо пить. Насколько важно посещать семейного педиатра? Всегда хорошо, если сначала обращаются к собственному педиатру, так как он знает ребенка, знает, как ребенок обычно ведет себя. Он также, возможно, знает, был ли до этого у ребенка кашель, идет ли речь о хроническом кашле. И благодаря этому он может помочь ребенку не только в конкретной ситуации, но и постоянно помогать ему. Нужен ли моему ребенку при кашле антибиотик? Антибиотик нужен лишь изредка. Большинство возбудителей кашля относятся к вирусам. Это значит, что антибиотики не действуют на них. Поэтому они нужны только в том случае, если действительно имеется подозрение на наличие воспаления легких. А это может определить только врач, прослушав ребенка или, возможно, также сделав рентгеновский снимок.